переходи с канала, я сейчас немного расскажу о себе. Приветствую тебя на своем YouTube канале. Мне 36 лет, родился я в городе Донецке 9 марта. 3 года назад я решил заниматься стримами. Мой первый канал YouTube пошел неудачно. Как бы я на нем просто учился. Сейчас я решил заняться стримами плотно. Мне это нравится. Мне нравится просто общаться с ребятами, наводить движуху, делать розыгрыши и все такое. Если что, подпишись, увидишь сам, как бы. У нас есть Discord, у нас есть Twitch канал, все ссылочки в описании. Вот мое железо. Видеокарта 3070. Intel процессор i7 под разгоном, 2 монитора, микрофон Blue Yeti. Вот это мое все оборудование сейчас на данный момент, как бы можете сейчас видеть на кадре. Буду снимать я на ютубе чисто блоги, а стримы у меня будут на твиче. Стримить я буду стараться 3-4 раза в неделю. Расписание стримов будет все написано на твиче. Сейчас я немного переживаю. Регулярно я буду стримить, можешь приходить, там будут всякие розыгрыши, всякая будет наводиться движуха, все такое, хейтеров всяких неадекватных я буду убирать сразу в бан. Так что подписывайся, смотри, если что, оцени, я надеюсь, ты затащишь лайк. Пока-пока, увидимся на стриме.